вам как вот умному человеку задам еще один такой умный вопрос. Какую реформу вы считаете сейчас самой важной вот для народа, для государства, для страны? Ну да, конечно, что ж, она на поверхности. Реформа это в народе называется она морально-нравственная. Но если так подойти с точки зрения там, ну, более адекватную, да, формулировки, потому что я умный человек, вот реформа духовная. То есть народ в первую очередь должен понять, существует Творец, однозначно, что он существует, что он создал это все по любви своей, и в соответствии с этим начинать и причину зла, которая находится в грехе человеческом, больше ни в чем она не находится, и как-то наладить связь с Богом, хоть как-то, чтобы, ну, каким-то, через молитву, больше никак. Своими силами, ну и с помощью Божьей через молитву изменять здесь все. Никакие экономические реформы ни к чему не приведут, в абсолютно ни к чему. На смену одних негодяев придут другие негодяи. Ну, допустим, господин Навальный, он хочет сменить одних олигархов на других, более, как он говорит, честных, да, и будет контролировать. Это ничего не даст абсолютно, потому как это все внутри души. Весь этот добро и зло находится внутри тебя. То есть ты, если ты идешь супротив Бога, вот ты делаешь и зло. Потому что зло как такового не существует. Существует только Бог и любовь, больше ничего нет. Но ежели ты не идешь, значит, как слово какое ужасное, в фарватере духовных устремлений Бога, ужас какой. Вот умный, надо вот что-то с этим делать, с этим умом. Вот. То есть это не вы исполняешь просто обыкновенные, сермяжные нравственные заповеди. Все, ты носитель зла уже, ты против Бога идешь. Ничего ты не сделаешь вообще против Бога, вообще ничего сделаешь, что можешь навредить себе или там стране, да. Вот. Как это было все, так и все равно Божье творение, оно неуничтожаемо, и все равно, как говорится, кто с Богом, тогда кто против нас. Вот. Как это объяснить народу? Вот как это объяснить народу? Я не могу понять. Как? Чтобы до каждого человека это дошло. Чтобы ни желудок, ни Мерседес правил, да, там, ни какие-то страсти вот эти, ни зависть, которая полным-полно в России этой зависти. Она на зависти сидит, с завистью погоняет. Вот за исключением футбола. Вот. Куда это все девать? Как это донести до самых... Они думают, что они хорошие. Они такие простые люди, на заводе работающие, или там олигархи. Они такие простые. Вот, ну, внутри не считают себя хорошими. Они считают себя порядочными. Они ходят даже некоторые в церковь. И если, может быть, не место среди святых, но кустик там у них там готов уже в раю. Готов 100%. Они так думают реально. А как сказать, что на самом деле не очень... обстоят-то дела хорошо. Ни у тебя в душе, ни в твоей семье, ни в России, ни в мире уж не говорю. Как это донести, как совершить эту реформу, я не знаю. Песнями. Да, песнями. О, спойку я песню, которая вот как раз с Божьей помощью сочинена. Она изумительна. Сочинил ее иеромонах Роман, стихи. Вот. Называется она «Перевозчик». Очень просто. Я проплывал на старой барже под колокольный перезвон. Налево люд, направо башня, а дальше чистый небосклон. Мне говорил рыбак пропитый, о том о сём, конечно, врал, и головою не покрытой мое молчание одобрял. Кричал на ухо одесную, что, мол, крещен хоть нет креста, рукой, что помнит мать родную, иконку стертую достал и, показав, вложил обратно, и замолчал, и закурил. Болтал
от волны накатной. И он опять заговорил. И так стоял в обновке ватаной, наивно душу отводил. Иваном звать давно понятно, иначе по-другому б плыл. Ах, перевозчик мой случайный, туда ли правишь, дорогой? Все тише звуки, все печально, вот и умолкла за спиной. Я проплывал на старой барже под колокольный перезвон. Налево люд, направо башни, а дальше чистый небосклон. Красивая песня, философская, Правдивая. правдивая. Я пишу, то есть я ее пою для себя, как будто я этот Ванечка на барже. Скорее всего, так и есть. На самом деле так и есть. Можно там сколько угодно говорить, вот, и творить молитвы, и бить головой своей, дурной опол-то, и ничего не будет никакого толку. И одна маленькая, может быть, какое-нибудь слово, или ты кому-нибудь поддал, да, что-нибудь. Вот этому спасает тебя. Они эти бесконечные, бестолковые молитвы, бездушные, вот это многословные, они просто стену между тобой и Богом, просто стена вырастает. И ты бьешься с лбом об эту стену. Вот. Юрий Иванович, вот вы, наверное, уже 30 лет в этом жанре существуете, в жанре авторской песни, я так понимаю. Живу. Живете в нем, да, плывете в этом потоке. Да. Вот расскажите, по вашим наблюдениям, как-то изменились ли слушатели, изменились ли исполнители? И если изменились, то каким образом? Ну, конечно, принципиальнейшие кардинальные изменения прошли. Вот. Как это всегда во времена Средневековья, ничего не со Средневековья, наш жанр ведет свое начало, со Средневековья ничего не изменилось. Как тогда они, значит, начинали очень хорошо и заканчивали там не очень, да, так и сейчас, в 60-х, 70-х годах они начинали здорово, вот, за здравие, вот. А сейчас практически, ну, в каком-то смысле за упокой. Или же, так если... В чем смысл, да? Что тогда было огромное количество нормальных стихов, песен, особенно мелодик рождалось. Может, они не очень хорошо там исполнялись, да, по-простому, как у Высоцкого, как у Юрия Визбора, как у Акуджавы, да. Вот, такого, может, не было изыска, да, вот, профессионализма. Но они были действительно мощью и непотопляемыми. Вот. Сейчас, наоборот, вот эта техника наша, да, как говорится, усовершенствовалось исполнение, актерское мастерство усовершенствовалось. Может быть, это от того, что профессионалы пришли в жанр? Вот. А мелодии, нету этих песен. Вот единственное, кто вот есть в мелодии, это у тебя рождается. Ну, еще, может, пару человек. Но это просто реально. То есть, как эти, кстати, удается из этих вот, ну, достаточно уже вдоль и поперек все этих вот, да, ля миноров, ре миноров, Е7 и так далее, все, как найти эту мелодию, тебе удается действительно в хорошем смысле такую народную, шлягерную, в хорошем смысле это слово, песню, которую поют люди. Они подхватывают, начинают петь. Где это? То есть практически я присутствую сейчас здесь на записи с выдающимся композитором и песенником и поэтом, который сочиняет вообще народные песни. Ее должна страна вся знать, потому как это действительно нужно людям. Там, вот это лето в любви как чудо жаждут люди, да, или там твой, вот моя любимая, у меня подрастает подарок, да, это все должны люди знать. Это народные песни, потому что не так часто. И таких очень мало песен, практически мало. Среди женщин я еще знаю госпожу Нур, да, вот, и среди мальчиков, но очень мало. Конечно, гитары изощренные, джазовые композиции, настолько они играют, они все настолько это филигранно все это выглядит, да еще кучи соберутся, да со скрипками и флейтами. Красиво, красиво. А разойдется, красиво. да, разойдется, думаешь, о чем? Повторить нечего. И что-то в душе это легло.
Ну да, вот в этот момент джазовый, да, импровизация, было хорошо. А потом рассеял и все. И все, ничего не остается, ничего не остается. У тебя песни, как я не приду до какой-то тупорылой глубокомысленности, там вообще до философского обобщения, но они настолько попадают в душу вот именно с сегодняшнего времени, они так нужны, понимаешь? Вот эта тенденция, значит, тогда они начинали с мелодиями, со стихами, вменяемые, яркие, да. Сейчас мелодий нету практически, да, их, ну, наперечет, да. Вот, правда, стихи такие, значит, темы упаднические, да, темы безысходные, темы чернухи эстетствующие, вот именно погруженные вот в безысходность. От безбожий, еще раз, как не только простым, но и этим авторам сказать, что надо приобщаться именно вот, да, тогда будет свет, тогда будет тянуться. У тебя это есть. Тебе просто, ну я думаю, что ты не сочиняешь, тебе просто диктуется откуда-то, я так думаю. Ну, так, Что да, так, есть. ты идет, и ты начинаешь считывать, ты как инструмент, да, как рамка, там попала тебе, вот, ну как вот наши радиолы, как, да, вот нашла волну, и через пошло, тебе главное не спугнуть, тебе самое главное настроиться, вот, и все. А как если этого настроя нету, что они могут? Ну, будут компилировать бесконечно, будут компилировать. Ну, я сейчас сочиним. Давай любое стихотворение сейчас сочиним. Давай любое стихотворение сейчас, Миша. Ну, вот у нас оператор наш Миша. Миша, скажи любое стихотворение. Мы сейчас сочиняем Метленку вместе непосредственно. Давай. Да, первое стихотворение, которое ты учил. Ну, допустим, в школе. Про елку. Про елку. В лесу родилась елочка. Да. Вот, допустим, я не знаю, этих музыки не знаю, да? И хочу сочинить шлягер. Или приобщиться. Ну, где-то попасть на телевидение. Ну, мне хочется. Нет ничего, но хочется. Тогда я прибегаю к компиляции. Мы сейчас сочиняем. Допустим, я вспоминаю, что есть мелодия «В лесу родилась елочка». Она играется в мажоре. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой. Ага, думаю я. А не перевести ко мне по простому сермяжному способу все это в минор. И получается так. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. И сзади ребята подходят с гитарами, со скрипками. Зимой и летом стройная, зеленая была. И тут гармонист выходит в присядочку. Петелье пела песен, елочка бай-бай, Марусь снежком укутает, смотри, не замерзай. И Людмила Сыкина там уже первая сейчас в гробу. Если я проплатил это все. Нормальная песня? Скажи, товарищ, вот ты меня слушаешь сейчас в интернете. Скажи, нормальная песня. Отличная песня. Это нулевая песня. Я мало тебе, Юрий Слушай, это помогла, нулевая. Там мало, нет я мелодии не знаю. вообще никакой. Там нет мелодии. Там есть химия. Просто я умело это делаю. А мелодию сочинить там. Не слышны в саду даже шорохи. Вот ты сочинишь, когда эту мелодию. Или сочинишь там просто вот один раз. Там же, да почему вот, допустим, у тебя удачно? Потому что у тебя Бог руководит тобой на записи, во-первых. Вот. И ты не выпендривайся в хорошем смысле это слово. Вот отдалась как этому потоку, и все у тебя на один раз там идет, и все хорошо получается. Ты видишь, ты не видел, как записывают. Там не то, что по строчкам, по слогам сшивают. Народ вообще не может выдержать ничего. Вот. Все это от башки, от химии, все это настолько вообще далеко от всего Не будем творчества. о Да. плохом, Да. давай о хорошем. Еще одну Да. песенку. Такой же. Например, красивую. Хорошо. Да, какой хороший. Перевозчик. Перевозчик. Это номер 2. Перевозчик. Да. Да. Да, перевозчик это ну, в той песне, в старинной, значит, это человек, который перевозил девушку на другой берег, когда она выходила замуж, чтобы повидаться со своими, значит, близкими родными. Вот когда ее отдавали замуж, она переезжала там на другую. Где-то был да. такой обычай, да? Да, да. Вот, и а у него, значит, у Александра Трифоновича Твардовского, нашего великого действительно писателя, человека, вот, у него он выступает в роли как перевозчика этого, перевозившего девушку, да, только вышедшую замуж, перевозчик, который
перевозит тебя, поехали на войну, да, все нормально будет, да, перевозчик, поехали на войну, ты крутой, сильный и уверенный. И потом, когда переправа, берег левый, берег правый, когда бьют по тебе, и ты говоришь, перевозчик, перевези меня на этом плоту или на что-то спускай, на лодке, форсируешь до Днепра, да, и потом этот перевозчик, который перевозит нас в места не столь отдаленные. Где у матери росла, все из той своей родимой приднепровской стороны, из далекой предалекой деревенской старины. Перевозчик водогребщик, парень молодой, перевези меня на ту сторону домой. Перевозчик водогребщик, парень молодой, перевези меня на ту сторону домой. Дальней молодости слезы, не до тех девичьих слез, как иные перевозы видеть в жизни привелось, как земли родного края вдаль проводила пора. Там текла река другая, шире нашего Днепра. Перевозчика водогребщик, парень молодой, перевези меня на ту сторону домой. Перевозчика водогребщик, парень молодой, перевези меня на ту сторону домой. В том краю леса темнее, зимы дольше и лютей, даже снег визжал сильнее под полозьями саней. Но была пускай не пета, песня старая жива, мы лети на край света, завезенные слова. Перевозчика водогребщик, парень молодой, перевези меня на ту сторону домой. Перевозчика водогребщик, парень молодой, перевези меня на ту сторону домой. Какой же спрос? Да уже неподалеку и последний перевоз. Перевозчик, водогребщик, старичок седой, перевези меня на ту сторону домой. Перевозчика водогребщик, парень молодой, перевези меня на ту сторону домой. Перевозчика водогребщик, парень молодой, перевези меня на ту сторону домой. Перевозчик, водогребщик, старичок седой, перевези меня на ту сторону.
Пока.